Мої вітання усім глядачам. У цій порі на телеканалі Скіфія ми говоримо про найголовніші події політичного, економічного, культурного та соціального життя і з життя регіону. І про все, що вас цікавить сьогодні, ви зможете дізнатися від першої особи області у нас в студії голова обласної державної адміністрації Андрій Путілов. Добрий вечір. Добрий вечір. Я хочу розпочати нашу розмову із кадрових змін. Я знаю, що ви минулого тижня підписали відповідне розпорядження про реорганізацію структури обласної адміністрації. Що це означає і як це зрештою вплине на життя пересічних херсонців та жителів області? Людо, не надо боятися ефективних перемін. Переміни можуть бути різного плану. Ми, ми пам'ятаємо переміни Януковича в здравоохраніні. Вся страна просто садрагнула зда. Мы помним перемены и другого характера. Но я делаю сейчас перемены, связанные прежде всего в экономике области. Такая сложилась уже практика, что люди в областной державной администрации зачастую работают на бумагу, они работают на фактические результативные дела. Я когда собрал всех руководителей области ОДА, я поставил им задачу, что меня не интересует количество бумаг. Чем больше бумаг, тем наоборот неэффективно работает областная державная администрация. Работу областной державной администрации я вижу в качестве дорог, в теплых школах, детских садиках и больницах. Я вижу повышение уровня жизни херсонцев. Я вижу качество работы областной державной администрации. В том же самолете, который полетел сегодня ежедневно, уже практически это говорилось о ежедневных полетах в Стамбул. В этом я вижу качество работы областной державной администрации. И поэтому, прежде всего, я не буду делать никаких змин в департаменте образования, в департаменте здравоохранения. Там пусть будет пока как все есть, Сегодня я вижу необходимость реорганизовать департаменты экономики, экологии, информационной и внутренней политики. Почему экономики? Сегодня я вижу создание новых рабочих мест как приоритет на Херсонской земле. Еще когда был депутатом Верховной Рады, встречался постоянно со своим избирателем, мне люди всегда просили, дайте нам рабочие места. Сегодня молодежи негде работать. И поэтому сегодня, прежде всего, мы формируем новый департамент, департамент инвестиций, внешнеэкономической экономической деятельности и туризма. Это будет самый, наверное, большой департамент в областной державной администрации, где будут с каждого инвестора сопровождать представители данного департамента в согласовательных документах. Наша задача – создание новых рабочих мест, строительство новых заводов и фабрик, создание новых технопарков. А это у меня еще идея была в 2010 года. Я сегодня хочу сделать Херсонщину промышленным регионом Юго-Украины. Заработает аэропорт, заработает паромная переправа. Стамбул, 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 Скадовск. Сегодня мы должны поднять экономику Херсонщины. Но экономика не ради экономики. Когда заработает экономика, будут платиться заработные платы, подоходный налог, налоги в местные бюджеты. За счет этого мы сможем финансировать тоже здравоохранение и, и то же самое образование. Экономика должна работать на громаду Херсонской области. Почему я делаю перемены в информационной внутренней политике? Потому что я начал смотреть что делается неэффективно работа. Зачастую, зачастую просто работа проделывается формально. Сайт Херсонской области должен быть яркий, красивый. Сюда должны к нам приезжать иностранцы, сюда должны приезжать на Херсонскую землю люди, как посмотрев на картинку Херсона э, на нашем сайте. Должна быть обратная связь с громадой. Вот, к примеру, сегодня заработала уже горячая линия губернатора. Поступило только за сутки 40 звонков, которые зафиксированы на компьютер, и уже люди получают ответы. Я должен понимать, Что все какая сегодня проблемна? Какие самые проблемные вопросы на Херсонщине и должен на них эффективно реагировать? Ну, от щодо гарячої лінії. звичайно, ідея дуже добра налагодити такий прямий зв'язок із жителями області. Перший день працює гаряча лінія, першу добу, можна сказати. Да. з чим звертаються люди здебільшого? більшого? Проблемати різні у різного характеру. І корупційні, корупційні схеми, питання опалення, питання, як в школу Устроит. На базе одного суток, на базе одних суток трудно говорить о каких-то непосредственно проблематике. Вот когда у нас уже будет две недели, 30 дней, у нас каждая проблема разделяется на определенную группу. то есть под тем же департаментом: департамент экономики, департамент образования, департамент медицины. Мне сегодня тоже волнует уровень лекарств, уровень цен на лекарства в Ермоловской области. Я вам хочу привести пример проводил, никто до этого не делал, никто до этого не делал, а я решил через 30 дней работы провести аудит трудовой дисциплины в департаменте экологии, департамент образования и департамент образования и науки, департамент здравоохранения. Просто решил приехать посмотреть, как работают люди, находятся ли они на своих рабочих местах, потому что именно данные службы находятся не в здании ОДА, они находятся за стенами. Я приехал, именно журналом, кто непосредственно работает в тех Вы или иных департаментах. Проверил. <свят> Я насмотрел на мо... Я до этого тоже работал в реальном секторе экономики. И мне прекрасно видно, человек работает или он просто отсиживается. Кто-то кто, -то, кто -то работал в интернете, Просто смотрел сайты, я себе это поставил для себя галочку, то есть для меня это уже неэффективный сотрудник областной державной администрации. У кого-то был пакет документов, бумаги, я увидел рабочие глаза, тот человек наоборот проявил себя как более эффективный. Вы знаете, я вам хочу сказать со своей точки зрения, трудовая дисциплина была на высоком уровне. Практически процентов на 90 все были на своих рабочих местах. Кто отсутствовал, я сейчас информацию проверяю. Ну, второй вопрос – качество выполняемых их услуг. Вот, допустим, департамент экологии был в полном составе на своих рабочих местах. В полном составе. Но ну, вопрос теперь другой. Я теперь буду заниматься, какое качество услуг они предоставляют. Если там коррупционная составляющая, насколько они решают вопросы предпринимателей, как они помогают созданию новых рабочих мест. И Пане між... вы сами особисто будете проверять, чи, можливо, все-таки эти э, полноважения будут на в радников? в конечном итоге, в конце, буду проверять само но на самом, а сейчас я привлекаю своих советников. Советники это кризис-менеджеры, которых я привез, кого привез с Киева, кого с Львова, кого на Савана Франковска, многих взял в Херсоне. Это те люди, которые кто-то пришел с бизнеса, кто-то зарекомендовал себя как эффективное управление. Просто этих людей я давно уже знаю, кого-то знаю 10 лет, кого-то знаю 5 лет. Это, это патриоты Украины, это люди уже сами по себе хотят змин в стране, хотят змин в экономике, хотят змин в здравоохранении и медицине. И именно их я ставлю советниками со своей стороны за тем или иным департаментом, и они строят новую структуру управления, новую, смотрят, как подобраны кадры. И самое главное, я хочу, чтобы работали профессионалы, уйти от э, той традиции, когда работал кум, сват, брат. Вообще не хочу это даже, об этом даже слышать. Мы должны в стенах областной державной администрации собрать самых лучших, самых сильных. И департамент внешней экономики, как вот мы сегодня формируем, там есть молодые, Молодые девушки, которые закончили институцию недавно, но не настолько хотят работать, у них огромное желание. Сегодня мы обращаемся ко всем институтам, ко всем вузам Херсонщины, обращаемся в вузы Киева, других городов, студенты, которые из Херсона, чтобы их направляли к нам, к нам областную державную администрацию. Мне нужны эффективные кризис-менеджеры. Я уверен, что Херсонщина имеет огромный потенциал, и департамент инвестиций будет один из основных. Вот уже у нас даже в стенах Ода работают девочки, которые знают по два языка. Кто-то английский немецкий, кто-то английский испанский. И сегодня, я вчера их сам особисто собрал с головой, с головой департамента и со своим советником, и поставил им задачу. Поставил задачу, вопрос по аэропорту, вопрос по аудиту аэропорта, Сказал свой подход, что нам надо в ближайшее время, что я от них вижу, что от них вижу. И, и предлагаю всем жителям Херсонщины, которые хотят, которые хотят поработать, на украину на херсонщину возродить наш прекрасный край создавать рабочие места попасть в ефективну команду кризис менеджмента приглашає на роботу обласну державну адміністрацію? Ну, от якщо вже почали говорити про кадрові зміни, будь-яка реорганізація вона передбачає і зміну людей, тим більше що вступив в дію підписаний президентом України закон про очищення влади. Ну будемо говорити, що одне із одна з основних вимог майдану таким чином нарешті задоволена. Але як ви будете поводитись із тими? Чиновниками, які працювали до вашого приходу, працюють зараз. Яка долячка їх? Я зібрав керівників обласної державної адміністрації, іменно департаменту, управління, провів з ними нараду, а обяснив, що об я від них треба, які поставлені задачі. Задачі на цю неділю завтра буду у них спрашивать. В конце я им обратился з таким спічем. Сам прошел Евромайдан, погибла небесная сотня, погибли невинные люди, молодые люди за Украину. И поэтому те люди, которые причастны к гибели, а это те люди, которые отправляли на Киевский Евромайдан поездами, автобусами людей, те люди, которые занимались финансированием, те люди, которые формировали группы, к ним пощады не будет никакой. Кто-то считает меня добрым главой областной державной администрации. И абсолютно правильно делать. Я люблю людей и люблю Херсон и Херсонщину. Но негодяев, которые туда посылали людей, к ним никакой пощады не будет. Я буду обращаться к генеральному прокурору к службы безопасности Украины. Многие сейчас ложатся на больничные после тех вещей, которые я им заявил. Но даже на больничном я их достану. И хочу вам сказать, что сегодня, сегодня вот за эту, за эту последнюю неделю, я уволил первого заместителя председателя УГА Шипелева Игоря Александровича. Заместителя губернатора Мельника Михаила Андреевича директора департамента экологии и природных ресурсов Поповича Петра Алексеевича. Это те люди, которые уже уволены. Кроме того, завершается процедура увольнения директора департамента агропромышленного комплекса и развития Ермака Вита Александровича. Заявление уже есть у меня, оно находится в работе, требуется согласование с Киевом. Ну, с моей стороны подписано уже увольнение. Процедура заканчивается. Начальник управления транспорта Васильев Евгений Юрьевич также подписан, написал заявление и также увольняется с областной державной администрации. Также один человек, который пытается спрятаться от общественности на больничном, начальник управления внешней экономической деятельности Михаил Валерий Михайлович, который был замгубернатора Костейка и который принимал самое активное участие в антимайдане. Именно по нему я сегодня пишу документы в безопасности Украины и хочу узнать, чем он занимался в этот период времени. Ноябрь, декабрь, январь, февраль. Я их каждого предупредил по-хорошему. Давайте, я не кровожадный. По-хорошему уходите. Потому что вы не имеете морального права находиться в стенах хода. Вы не имеете права после того, что произошло на Евромайдане, когда погибли люди, находиться в этих стенах. Начали прятатися на больнішном. Нет вопросов тепер буде займатися служба безопасности України з Києва і Генеральна прокуратура теж Києва. Я вважаю, що любое преступление, особливо преступление, зв'язана проти государства України, проти громади против громады України, будь бути наказано, пане Андрію. От ви зараз назвали тих начальників таких дуже важливих управлінь серед них і управління. Департамент агропромислового розвитку, департамент екології. Скажіть, будь ласка, чи є у вас вже кандидатури замість цих людей, звільнених? Мы формируем. Опять же, подбирается команда, подбирается команда эффективных кризис-менеджеров. Подбираются люди абсолютно... Самое главное, чтобы люди понимали, что такое экология. Многие люди, которые работали в экологии, никогда с этим не пересекались. Просто они... Вот, допустим, Попович Петр Алексеевич, он был односельчанин нашего губернатора Костяка. Жил буквально с ним на одной улице. Вот я эту информацию проверил. Вот он каким-то образом оказался руководителем экологии Херсонской области. Я могу других называть э, таких личностей, фамилий, но не хочу этого дальше делать, которые также имели родственные связи с активистами партии регионов, которые причастны именно к антимайдану. Но не это была причина, почему они уволились. Причина была в том, что это у них была у одних была коррупционная составляющая, другие были причастны к антимайдану, третьи просто я считаю неэффективные, неэффективные государственные служащие. Я вообще не понимаю, почему полгода предыдущий руководитель областной державной администрации Этих людей, на которых, у которых руки в крови, держался на хода. Я просто не понимаю, чем он этим полгода занимался. И сегодня это только начало. Это еще раз говорю. А работать только эффективные кризис менеджеры менеджери, люди работать, те, которые ті, які люблять Херсон, люблять Херсонщину, ті люди, які професіонали. А люди, які являются чьими-то родственниками, і лікоти причасника майдану, вода работать не буде. Я не випадково питаю, от щоб закрити завершити тему кадрових змін, оскільки кадрові питання цікавлять дуже дуже сильно. Ви обіцяли свого часу, що буквально за тиждень ви називете імена. своих заступников. Пока что эти люди ходят на посадах радников. Мы нарешті по завершенню виборів 27-28 жовтня дізнаємося, хто буде викон... Дізнає, заступником дізнаєтесь. голови обласної адміністрації. Да, обязательно це побачите, тому що, ви знаєте, сьогодні ситуація непроста. Я працюю кожен день до часу, до двох часов ночи. Фактично подпись сьогодні тільки у мене у одного Це связано з політичними вопросами, в Києві. Сегодня сложно оформляється. Сегодня по президента, Потом Я думаю, що В ближайшее время вы увидите трех. Это не связано с предвыборной кампанией? Нет, никак не связано. Это никак, никак никаким образом не связано. Связано с тем, что, во-первых, я к этому каждому кандидатуре подхожу очень особисто. Смотрю, чтобы человек был патриотом Украины, чтобы он был профессионалом, и чтобы он был на своем месте и работал на тот результат, чтобы мы были с ним одной энергией. Поэтому подбираю кадры очень тщательно. Перед тем, как один раз отрезать, она 10 раз, 10 раз отмерить. Поэтому 10 раз отмеряю. Ну, до выборов лишилось не так много времени. Півтора тижні це не так, да. не такий довгий термін. Ну треба сказати, про цю кампанію вона досить специфічна, і звичайно, до специфічних засобів антіпіару вдаються різні кандидати. От як ви намагаєтеся регулювати цей процес, бачимо, що зараз псують бігборди, один одного звинувачує, хто в чому може. Що ви робите для того, щоб Херсонщина не прославилася як край, де використовують чорні піар технології? Знаете, я бы все для этого бы сделал, и чтобы э, выборы, надо переходить к новой системе выборов, по открытым спискам, где бы человек выбирал бы партию и конкретного человека, и конкретного лицу. Поэтому тогда не было бы системы черного пиара. К сожалению, мы имеем старую систему. Во-вторых, сегодня я удивляюсь, когда люди, которые проголосовали за законы 16 января, те люди, за которых вышел тогда Майдан, когда народ, когда народ тогда просто встал с колен, 16, и они опять рвутся это и Апаначенко, то же самое Сальдо и многие другие регионалы, которые Я голос... сегодня они говорят по телевизору, что они не поднимали руки. Просто-напросто ко мне приходят многие активисты, начинают говорить, что они будут кого-то бросать в урны. Я против того, чтобы в Херсонщине кого-то бросали в урны. Херсонщина – мирный регион. Но я хочу сказать, что люди настроены очень агрессивно к этим регионалам, которые сегодня пытаются перед краем перекраситься. И они в своих газетах говорят, что не поддерживают Петра Алексеевича Порошенко, что не поддерживают линию партии. Но нам не нужны такие, пред, такие бывшие перекрашенные партии оригиналов, представители старой власти. Эти люди виноваты в том, что как раз есть небесные сотни. Эти люди виноваты в войне, которая сегодня бушует на нашей стране. На самом деле надо отвечать за свои поступки. К сожалению, мне трудно сдержать сегодня жителей Херсонщины, которые, когда оригиналы, эти старые оригиналы, их так называют, приходят на... на зустрічі, їх часто забрасують яйцами, зеленькою. Це саме та відповідна реакція людей на їхні дії в парламенті, на їхні голосування 16 липня. -го Але дуже багато, дуже багато технологій проходять, люди купуються на це, зараз піаряться на добровольчих батальйонах, на допомозі військовим. Це знаєте, надо не словами, а ділами. Ми тільки що самі на ту тему, треба дивитися на цих кандидатів. которые системно работают, которые и до выборов работали, встречались с людьми. А есть кандидаты, которые появились перед выборами, заклеили весь город, фотографируются с бойцами. А потом, поверьте мне, во-первых, они проиграют, потому что люди четко понимают, четко понимают, сегодня это уже не, это не те украинцы. Сегодня украинцы четко понимают, допустим, где белое, где черное. После выборов я вам даю гарантию, мы их не увидим. Вони просто припадуть з бікборду, з екранів телевізорів, і потім знову з'являться, коли будуть очередні вибори. Але оця агресія, вона спрямована не тільки від кандидата проти кандидата. Зараз йдуть підкупи виборців. Нарешті з'явився у нас закон, який. Робить жорсткішу відповідальність за підкуп і за порушення законодавства, як ви розцінюєте от такий закон, який з'явився? Ви Знаєте, прощення не буде. Я обіцяю, допустим, я сьогодні поставила задачу, і в том, тому числі, і вчора ще поставив задачу, і органам, що якщо хтось буде підкупати вибори, а сьогодні є факти в 183 округу, 182 округу, факти, в 185 округу, і так далі, де йде подкуп. Ізбирателі. Я думаю, що об'язательно ті люди, які приймають активну участь в вот, подкупі сьогодні стаття до років, получат свой срок тюремного заключення. Ну, і от кілька питань, які стосуються безпосередньо життєдіяльності нашого регіону. Вчора ми нарешті е, знову відкривали аеропорт. Що насправді сталося? Дуже багато вже, е, розмов йдеться, що літак не зміг злетіти пасажири. были не совсем задоволены сервисом. Что на самом деле отбылось? Первый блин, он не всегда бывает качественный. Первый блин, Самое главное, что самолет прилетел, самолет улетел. И сегодня идет эффективное авиасообщение между Херсоном и Стамбулом. Вы же понимаете, сегодня это для нас как новое дыхание, как свежее дыхание для Херсона. Сегодня необходимо для того, чтобы авиасообщение работало между Херсоном и Стамбулом. Сегодня я, как глава областной державной администрации, провел вчера совещание. Мы постепенно, мы сейчас занимаемся аудитом, проводим, прове, проводим допустим, проблематику, которая сложилась, сложилась. Проблем, проблем с каждым днем все будет меньше и меньше. А как вы хотите? 13 лет не летали, не летал самолет в аэропорт. Можно было бы дальше быть в стороне от этой проблематики и просто, и просто не заниматься данным вопросом. Мы когда с вами встречались, я вам сказал, я больше буду делать, чем говорить. Поэтому аэропорт, самолет, который приземлился, это первое наше действие. Небрі, що паді прийдеться з Стамбула паром, паром, котре будь более крупні, чим котрий ходіли раніше. Сьогодні ми будемо свою любов кродіні показувати своїми ділами, не словами. Будемо чекати. І ще запитання щодо майбутнього опалювального сезону на сьогоднішній день. Ми можемо говорити наскільки ми готові? Хоча у цій ситуації, напевне, важко говорити відсотками. Ну от насправді щоб заспокоїти і сказати чесно по правді жителям, як ми будемо зимувати. в тепле, и в уюте и в комфорте. У нас есть на это подставы. А, понимаете, дело в том, что сегодня есть люди, которые специально пытаются расшатать ситуацию. В стенах э, губернатора я нахожусь 30 дней и стараюсь за эти 30 дней решать максимально все проблемы, которые есть, в том числе и обороноспособность Херсонской области, задача номер один. И роем мы траншеи, и траншеи и покопаем рвы 6 метров шириной, 4 метра глубиной, и делаем инженерные сооружения, и размещаем нашу украинскую армию в тепле и в уюте в том числе занимаемся подготовкой к зиме. Поэтому я буквально проводил это совещание полчаса назад до прихода на Скифию. Стараемся максимально, чтобы детские, чтобы там, где есть газ, была подготовлена котельная, там, где необходим уголь, уголь был закуплен вовремя и поставлен в детские садики, школы и больницы. И на останок еще одно запитание. Про приємне вже про культурне життя нашої області. Ви сьогодні були у краєзнавчому музеї з досить особливою місією. Я знаю, що ви передали до е, фондів музею е, експонат. Що це було і чим викликаний такий жест? Я був координатором Євромайдану в Києві і палатка Херсонська 10 на 6 метрів. Я сьогодні розказував цілу історію, ко мне дзвонив. прокуроры и попросил, чтобы я снял табличку Херсон. Снял табличку Херсон, потому что нашего губернатора Костяка сильно это раздражало. И, наверное, звонили с администрации президента и ему били по голове за это. Но, когда я пришел к палатке, я сказал, вешаем табличку Херсон на всю палатку 10 на 6. С одной и с другой стороны. И еще повесил борт Херсонщина. То есть это нашел красную кнопку на губернатора Костяка, на этого Донецкого парня, который приехал сюда и учил нас жить, жителя Херсонщины. Сегодня я понимаю, что у него тоже проблемы, связ, прежде всего связанные с антимайданом, прежде всего с его антикоррупционными идеями, что он, которые он делал на Херсонской земле. Ну, это следующий вопрос. Так вот, на этом, на этом плакате, где написано «Херсонщина», приезжали жители Каховки, Новой Каховки, Береслава, Белозерки. И там забалки, военки, сухарки писали. Я сухарки. Писали свои имена, писали свои фамилии. писали. Это получилось как такая знаете, полотно объявлений. Именно и там желали их всего хорошего, и писали пожелания разные. Но самое главное, что этот э, сам, он пропах дымом, пропах демократии, пропах вот именно той свободой, потому что мы когда занесли его в Украинский музей, запах, запах стоял, ну, он еще будет там и дальше стоять. Мы, мы именно ту реликвию, настоящую реликвию, которая простояла три месяца. Я уже даже три месяца или сколько был Майдан, простоял он в Киеве на Майдане, мы отдали в наш музей. Можливо, этот экспонат станет початком какой-то да, особой выставки? Да, на самом деле у нас все активисты нашего Евромайдана через палатку Херсонскую прошло 400 человек. Совсем со многими я поддерживаю отношения переписывались, мы созваниваемся. Сегодня все изъявили желание наш музей наполнить настоящими экспонатами. И на самом деле это будут те экспонаты, которые принимали участие в боевых действиях и в сражениях, и в сражениях на Майдане, в баррикадах. Мы праздновали там новый год, фотографии. Мы все это сделаем реальную, потому что я когда зашел в музей, ну, извините, но много было бутафории. Сегодня мы постараемся музей наполнить настоящими именно теми вещами, которые прошли через Евромайдан. Я думаю, присоединятся все жители Херсонщины, все люди, все люди, которые были в киевской палатке. Именно победа, она делалась, формировалась в городе Киеве. И сегодня все-таки победа этого всех жителей Украины, всех жителей Херсонщины. А палатка Херсонская на Евромайдане была самая яркая, самая сильная и самая эффективная. У нас был... У нас в палатке был полностью, все было как по нормам военного времени, был дневальный, был дежурный, велся журнал записей, тот отвечал за кухню, тот -то отвечал за оборону палатки, кто-то ходил, на, кто -то ходил под, на баррикады, кто -то принимал участие в мирных протестах. У нас все было по законам военного времени. А я сам человек производственный, как бы у нас хаоса не было никакого. Убирала, ну, это, правда, хорошая идея. Можливо, саме из Цього надпису Херсонщину розпочнеться така величезна виставка, до якої зможе долучитися кожен херсонець, оскільки дуже багато людей були на майдані. А це і справді історія, це та подія, яка перевернула хід історії для України та цілого світу. напевно. я вам дуже вдячна, що ви сьогодні прийшли до нашої студії. Дякую, я хочу нагадати глядачам, що це була програма від першої особи. В студії у нас був голова обласної державної адміністрації Андрій Путілов. На сьогодні це все і до наступної зустрічі.